Всем привет! Добро пожаловать на наш канал. И сегодня мы будем восстанавливать рулевую рейку от новой Kia Optima фирмы TRV под электроусилитель. Результат диагностики показал, что рулевая рейка стучит по двум причинам. Первое – это износ опорных втулок, и второй – незначительный в начальной стадии износ червячной пары, что тоже, кстати, мы сможем решить. Необходимости в изготовлении ремонтной втулки нет, так как вал не ржавый. Мы его просто отполируем, а втулку поставим оригинального размера. Вкладыш на поджимном механизме мы заменим на новый, а пружинку поменяем на усиленную.
вот, еще одна рулевая рейка спасена. В очередной раз мы справились с нелегкой задачей. Теперь данный экземпляр не стучит и прекрасно работает, и прослужит еще долго. Вы можете также привозить и присылать свои рулевые рейки на ремонт, и весь процесс будет точно такой же, как на видео. Всем пока и до новых встреч!